лес, весь большой прекрасный мир. Вы не чувствуете в такое утро, будто любите весь мир? Я даже слышу, как ручей смеется вдали. Вы никогда не замечали, какие радостные создания эти ручьи? Они всегда смеются. Даже зимой я слышу их смех из-под льда. Я так рада, что здесь вот в зеленых мезонинах есть ручей. Может быть, вы думаете, что это не имеет для меня никакого значения? Но это не так. Мне всегда будет приятно вспомнить, что здесь, возле зеленых мезонинов, есть ручей. Даже если я никогда его больше не увижу. Если бы здесь не было ручья, то меня бы всегда преследовало неприятное чувство, что он должен здесь быть. Сегодня утром я не в пучине горя. Я никогда не бываю в пучине горя по утрам. Разве это не прекрасно, что наступило утро? Но мне грустно. Я только что воображала, что вам нужна именно я, и что я останусь здесь навсегда-навсегда! Было большим утешением это вообразить. Но самое неприятное в воображаемых вещах — это то, что наступает момент, когда приходится перестать мечтать. А это очень больно.